Сьогодні у студію ми запросили першого заступника голови Державного комітету ядерного регулювання України Михайла Гашева. Доброго ранку, пане Михайле. Доброго. ранку. Скажіть, будь ласка, відомо всім, що на часі а, припинення експлуатації, ну, можливо, не припинення, а срок дії експлуатації першого енергоблоку південноукраїнської атомної електростанції. І, власне, хотілося б взнати для звичайних глядачів, що означає, коли срок експлуатації енергоблоку закінчився. Ну, давайте говорити. что срок эксплуатации энергоблока еще не закончился, во-первых. Во-вторых, что такое срок эксплуатации энергоблока? Когда в 80-х годах прошлого века в Советском Союзе проектировались атомные станции, это больше технико-экономический показатель было заложено, что станция должна проработать не менее 30 лет для того, чтобы себя окупить за это время. С точки зрения же, говоря, железа, Например, тот же самый критический элемент, главный на атомной станции, это корпус реактора, реакторной установки. Он изначально закладывался, что будет работать не меньше 40 лет. Другие элементы 45-50. Поэтому с точки зрения реакторной установки, вот те 30 лет, которые были нарисованы проектом атомной станции, для него это не окончание жизненного цикла. Он может при определенных условиях продолжать работать и дальше. И это общемировая практика. Причем, если говорить о других странах, то изначально сразу же закладывалось в проектах стран таких, например, развитых, как США, 40-45 лет работы. У нас просто были более жесткие в Советском Союзе правила. Поэтому с точки зрения реакторной установки... Ничего страшного не происходит после того, как 30 лет прошло. Насколько мне известно, 5 березня, здається, 2013 года реактор выводили из энергосистемы Украины для профилактических рубит. То есть там все проверили и с ним все в порядке, так? Не совсем так. Для того, чтобы продлить срок эксплуатации энергоблока, нужно выполнить огромный комплекс работ. Это ресурсное обследование, это реконструкция, это модернизация и это замена оборудования систем безопасности, то, которое выработало свой ресурс. К примеру, если, предположим, блок отработал очередной год и идет на перегрузку топлива, он становится порядка на 40-45-50 суток. Но для того, чтобы выполнить огромный комплекс работ по реконструкции и модернизации, Блок останавливается приблизительно на год для того, чтобы выполнить все работы. Вот, к примеру, первый блок Южноукраинской уже более 250 суток находится в капитальном ремонте с реконструкцией и модернизацией. Как известно, жители Украины э, с побоеванием ставляться до атомной энергетики. Чи удалось вам переконать громадськість в том, что первый энергоблок, варто его срок эксплуатации продолжить? Ну, давайте говорить о том, что э, это не задача госинспекции ядерного регулирования. Понятное дело, ко всему, в том числе и к атомной энергетике, есть разные отношения в мире. Хотя даже после аварии на АЭС Фукусима все развитые страны высказались за то, что они будут продолжать развивать атомную энергетику, начиная от Франции и Англии, заканчивая Китаем, Индией и Россией. Теперь же с точки зрения того продления, которое идет, опять-таки, это государственная политика. Надо понимать, что такие решения приняты Советом национальной безопасности и утверждены указами нашего президента Виктора Федоровича. Такие решения приняты на уровне правительства Украины, постановлениями Кабинета министров, в том числе и энергетической стратегией до 2030 года. Задача госинспекции ядерного регулирования по законодательству – это проверить, готов ли блок к продлению срока эксплуатации выполнили ли все мероприятия, доведены ли до системы до требования мирового стандартов и рекомендаций МАГТ. И только при этом условии блок будет продлен. Нет, он будет стоять, как стоит сейчас, пока не доведут. Чи иснуют какие-то контраргументы, то контр есть думки против продолжения срока эксплуатации? Вы ну, громадский Ну, конечно, естественно, как и во всем мире, Разными путями идут разные страны, в том числе и в Украине есть голоса как за, так и против. К примеру, такая развитая сторона, страна, как Германия, все-таки в конечном итоге, пока приняла решение новых атомных станций не строить. При этом рядом страна, Франция, решила продолжать строительство и продолжать атомную энергетику. Здесь, по сути. Решение принимается на уровне государства, но еще раз говорю: на уровне государства Украины принято решение о проведении работ по продлению сроков эксплуатации. Наша задача с общественностью конечно, работать с общественностью, работать с громадскостью, работать с экологическими организациями и показывать им, на основании каких мировых стандартов, на основании каких рекомендаций МГТ, на основании каких правил как мы проверяем то, что такие блоки могут быть готовы к продлению срока эксплуатации? А что даст продолжение срока эксплуатации субрегиону та и Украине в целом? Ну, как, скажем так, как любому промышленному объекту. А, ведь от того, что, к примеру, остановились первые, третий, второй блоки Чернобыльской атомной станции, ничего же хорошего не произошло с точки зрения того, что блоки стоят, электроэнергию не вырабатывают, и не зарабатывает себе на снятие с эксплуатации, на фонд снятия с эксплуатации. При этом там работает персонал, блок потребляет электроэнергию, пар, воду, химриагенты и так далее. И так далее. Он становится обузой для государства, не успев заработать себе на снятие с эксплуатации. Главное, зачем продлеваются сейчас блоки, это чтобы заработать себе фонд снятия с эксплуатации, а не попасть в чернобыльскую ловушку. Загалом ядерна енергетика це, якщо я не помиляюсь, одна з найпотужніших сфер вироблення енергетики, але весь світ чомусь шукає альтернативи. Чи хтось наблизився, хоча б на реально перспективну відстань до ядерної енергетики з точки зору видобутку енергії? Ні, ніхто не приблизився і в ближайше не приблизиться. Ну давайте говорити язиком цифр. Конечно, у нас есть и ветровая, и солнечная, и так далее, но о чем можем говорить, если предположим тариф на выработку электроэнергии атомными станциями 20 копеек за киловатт, в то же время так называемая зеленая энергетика это порядка 7 гривен за киловатт. Ну, таніса поставіме вещь Просто написать. дякую вам, пане Михайло, за ваші фахові відповіді. Сподіваюся, що дякуючи їм паніки чи можливо якогось безглуздо обговорення стане значно меншим. Спасибо, вам.